и больше всего мы будем по памяти. обычно всю историю Махновщины связывают, собственно, с личностью не это несколько ошибочно, то есть были э другие группы анархистов, были, да, в том числе и в самом Гуля-Коле, в Селеном спасовке была очень сильная группа анархистов, и ему также в этом, в Александровске, в запорожье И Нестор такой вот молодой пацан присоединился где-то в самом начале, даже перед Первая русской революции 2005 1907 годов он присоединился к анархистской группе в Гугле-Поле, которая называла, называлась Спилка Видных Либоробив. И там как бы, они вешали прокламации про, про и в то же время занимались всевозможными экспроприациями террором. И, ну, собственно, это была довольно распространенная практика во время первой русской революции, когда все, ну, <coughs> очень много таких вот групп, они занимались вот экспропирациями и террором. Ну, в... В 1906 году уже эту как бы, спилку ну, разгромили, э -э часть, ну не некоторые ее членов в том числе ее как бы, основателю Вальдемару Антонии, удалось эмигрировать, а ну, большая часть были казнены, и э само не старого то, что он на тот момент как бы, еще был э -э несовершеннолетним. Совершеннолетие в э -э Российской империи наступал 21 год, а ему, по всей видимости, тогда уже был 21 год, но его записали на что он был рожден на год позже. В, не в 1887 году, а в 1889 году. Ну, это была обычная практика, когда, ну, чтобы детей позже забирали в армию, их записывали там, на год позже, старались. И, Таким образом, это с, с, такая вот, как бы, откос от армии случайным способом спас э, неспромыкну жизнь. И дальше он фактически 8-9 э, лет сидит в Бутырской тюрьме в Москве. То есть там в некоторых книгах пишут, что он где-то в Сибири отбывал кадров, но это не соответствует действительности. <клёх> И вот в... 1917 году он вот выходит из тюрьмы на свободу. То есть, вообще, вообще, его заключение было пожизненным, но поскольку революция февральская объявила всеобщую амнистию, то он как бы вышел из тюрьмы по а вот этой вот, всеобщей амнистии. Ну, тут надо сказать, Условия у него в тюрьме были очень э, суровые, то есть он фактически все это время проходил в кандалах и, ну, когда он вышел, то есть ему, как он сказал, приходилось опять учиться ходить без кандалов, ему заболел туберкулезом, ему удалили одно легкое и, а, да, и у него была проблема со зрением, то есть он некоторое время силу э, затемненные очки. Ну, с другой стороны, он в тюрьме приобрел определенные как э, бы, политические знания, поскольку все, э, ну, там, в турецкой тюрьме сидело очень много политических решенных. Э, все они постоянно... Там с или ну, какие-то политические споры в, его в его тюрьме была определенная библиотека и то есть он смог как бы, относить, ну, как бы поглубже изучить те идеи, как бы, приверженцем которых он был ну, вот, до вот э, ну, тюремного заключения. Очень много людей говорит, что вот, э, он там встретился с Петром Рашиновым, который я как бы, стал его Учителям, ну тут, тут в, как бы вызывает ассоциации с какими-то звездными войнами, когда я использую силу Люк. И вот, ну, вот эта фраза, там, машина был учителем Махна, тоже, там, использую силу Нестар. На самом деле Петр Аршинов был всего на полгода старше Махна, и поэтому, ну, то есть, очевидно, его знания были получше, чем у Нестора, но, опять, тем не менее, это не означает, что он был, там, учителем. И вот он выходит пару недель, он пробыл в Москве, но атмосфера в Москве ему не понравилась, и оставив, ну, оставив всех местных артистов там дальше заниматься делами пропаганды, он едет назад в Гуле-Гуле. В Леополе он был встречен так, как такой народный герой, мученик за свободу. И, собственно, вновь благодаря этому он приобрел свой авторитет. Приобрел также авторитет свой ну, благодаря таким знаниям, которые он получил в тюрьме. И, собственно, его уже ну, довольно быстро начали выбирать на все возможные посты, то есть он там занимал и пост главы профсоюза и пост главы земельного комитета. То есть сразу совмещал много постов и в то же время умудрялся находить время для того, чтобы работать в одной созданной коммуне. Сейчас говорить про попытки социальных преобразований, хотя вот этот вот как раз семнадцатый год до начала каких-то боевых действий он является ну, как бы, очень активным, то есть сохранились и сами ну, мемуары, Махмова по тем темам, которые он хотел решать более поле и то есть и поскольку не было боевых действий, то как-то ну, было, было их гораздо легче решать. Но ну, уже тогда вот, более предпринимало их решение социальных проблем, они э, то есть, э, местные анархисты переходят -при -при и к попыткам -то вооруженной защиты э, э, революции. То есть, э, когда, если не ошибаюсь, был э, мятеж Корнилова, э, для защиты революции была э, я что надо сформировать как бы, особые отряды крестьян, э, которые будут ездить по всяким помещичьим имениям, по и, и, этим э, хуторам немецких планистов, забирать у них оружие и привозить то есть, э, ну, то есть, э, на склад, чтобы этим оружием не смогли воспользоваться э, против революции. Э, <coughs> Точно так же когда этот казачий, я не помню его звание, к сожалению, он наверное, тоже был генералом, коллегин. Э, генерал. Генерал. Ну его туманом. Туманным генералом. Да. Когда он тоже поднял сомнения, что казаки, которые сражались на фронте западном, они возражались назад на Кубань, там, чтобы поддержать этот мятеж. И, собственно, также были польские анархисты, объединившись вместе с анархистами из Александровска, ну, теперешнее Запорожье, они смогли ну, как бы, задержать вот эти вот несколько эшелонов с казаками, полностью их разоружить и ну, то есть, это отправить назад, только кажется оставили им коней. То есть ну, до, до не сейчас этих казаков, кстати, точно неизвестно, поскольку они там где-то на железной дороге заблудились и куда-то поехали под Харьков. В общем, но... <смех> <смех> и вот уже в начале 2018 года, когда Центральная Рада подписала соглашение с немецкими и российскими правительствами, что о предоставлении этим правительствам определенной там помощи, ну, вот, преимущественно в плане э, продовольственного снабжения, то Украину оккупируют немецкие э, и российские войска общей численностью ну, где-то полумиллиона человек. Э, и э, тогда же происходит э, активная то есть, э, подготовка к э, об обороне более поля формируются первые отряды, но в том числе вот этот отдельный отряд сформированных зонархистов, который позже начал называться Черной сотней, который считался там гвардией Нестора Махна ну, с привлечениями, да. И... <съех> но тем не менее никакой обороны не вышло, поскольку ну, тут такая вообще как бы, ситуация с антисемитизмом, Uh, ну, то есть были польские крестьяне никогда не поддерживали антисемитские настроения, даже когда чер черносотницы uh, секунду, секунду. Черная сотня — это промонархисты, Черная гвардия, вот эта вот сотня Черной гвардии — это гвардия Нестромаха, чтобы не было путаницы. Uh, когда черносотницы пробовали там до этого начать еврейский э, погром, то ну, гуликольцы не были спровоцированы, и, собственно, никакого э, погрома в гуликоле не случилось. В честь этого села нынешнего города. Но тем не менее, когда в э, до Гуллиполя дошли немец... немецкие и австрийские части, то э, именно как бы, была основана э, среди нескольких этих сотен, которые должны были охранять Гуллиполя, э, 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 как бы, лидеры еврейской общины договорились с немцами и австрийцами и э, фактически сдали им Гулиполя. Ну, это привело к определенному росту антисемитских настроений, но ну, с которыми анархисты потом впоследствии боролись. А, сам, ну, сами анархисты, которые в тот момент не были, были в есть часть их была, они были вынуждены бежать вначале в Таганрог. Дальше до Царицына, теперешний Волгоград. И там уже, ну, то есть, они договорились разными путями дальше пробираться назад в, как бы, в разные места и там дальше пробовать поднять антинемецкое российское восстание. Сам министр Махно решил некоторое время задержаться в России, поездить по в том числе заехать в Москву и справиться там о состоянии анархистского движения. То есть в Москве он был не, ну, не очень доволен состоянием анархистского движения, поскольку они занимались просто какой-то такой общей пропагандой, не пытались ну, активно агитировать народ, и ну, то есть он особой помощи от них не получил с другой стороны он получил особую помощь от большевиков там такая как бы ну у некоторых новыми есть рассказы о его встрече сначала с Свердловым потом с Лениным некоторые как бы историки помню особенно одного Троцкиста который это яростно отрицал но то есть как бы ну некоторые историки отрицают что вообще эта встреча происходила но тем не менее все-таки большинство признают, что она была, и вот он встретился с Лениным, Ленин был очень часто, ну, очень рад, что можно было узнать новости из первых рук о положении дел в Украине. И, и <свят> получив эти сведения, он распорядился сделать, Махну документы, и махнул с подложными документами в костюме этого трапорщика гетьманского войска возвращается назад в Украину. <coughs> То есть тут ну, анархисты к этому моменту многие уже успели вернуться. И, собственно, некоторое время, попрятавшись на всех конспиративных квартирах, несколько вопрос со временем начинают собирает свой собственный партизанский ряд и довольно успешно проводит действия против Гитманской, э, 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 Варты, э, против немецких сирийских войск. То есть э, тогда же где-то была и изобрет ну, где изобретена вот тачанка, когда они просто поставили э, на... Э, пулемет и тогда же начинается вот эта вот как бы такая их ихняя специфическая тактика с переодеваниями когда они выдавали себя за каких там ну помещиков за гетьманскую варту за, ну, за тоже вроде выходило выдавать но я просто я просто вспоминаю что как раз этот отряд Федора Ащуся, который присоединился, ну, тоже это осенью 18 -го года присоединяется к э, э, отряду Министра Он Его как раз сначала приняли за австрийца, поскольку они были ему ну, все одеты в австрийские мундиры. То есть, как я уже говорил, ну, у них случались, конечно, и поражения, но брали они в основном такой вот смелостью, неожиданностью и есть Когда случилась ну, для Махновщины, первой как бы, знаменательной победой стала бой в семье Большая Михайловка где стоял сильный австрийский отряд, где-то тысячу человек, и вот отряд Махна и присоединен к нему отряд в ну, где-то количеством меньше сотни, смогли прогнать фактически австрийцев из села, то есть они применили неожиданную атаку с двух сторон, австрийцы подумали, что их атакуют очень большие силы, и все побежали. Крестьяне, которых эти австрийцы терроризировали, они выбежали из своих домов, взяли в руки что можно, и тоже присоединились к избиению австрийцев. И То Именно тогда э, Нестора Махно назвали Батькой, э, сам он как бы, этого титула очень стеснялся, э, но его убеждали, что его стоит все-таки оставить. Э, ну, с тех пор он подписывался там, э, Батька Махно, иногда его называли там, товарищ Батька Махно. А однажды ему э, один командир дал совершенно какой-то несуразный титул, главнокомандующий революции товарищ Батька Махно. Но сам Махно его стеснялось. Ну, как я и раньше говорил, случались и серьезные поражения, когда э, сам попадал в засады, но тем не менее они довольно быстро привели э, военный опыт. Э, мне Махно, кстати, тогда сначала его как бы, командиром не было, поскольку, ну, вообще это же, то есть, в отрядах было много ветеранов Первой мировой, а у самого министра Махна был опыт только там, ну, некоторых терактов. вот, ну, то есть, сначала он как бы, лидером не был, но со временем как бы, вот его вы привели к тому, что его постепенно начали все слушаться, то есть и постепенно к нему перешла вот опять вот эта вот условная власть, которой он раньше пользовался, условный авторитет, которой он раньше пользовался в семнадцатом году, когда проводил сам преобразование. В декабре 2018 года была первая попытка захватить Екатерина Наслав. Это теперешний... Ну, тогда это был центр Губернии, по теперешним меркам это как бы, довольно был бы захолустным вроде, центром с 100 с чем-то тысяч жителей, но по тем временам это был центр Губернии. И его занимали как бы, Да, его занимали петлюровские патруль войска, и, то есть, опять же, применив хитрость, вот, посадив всех своих бойцов в поезд, они не, ну, тихо без проблем доехали до вокзала, оттуда а уже ну, внезапно высадились, перебили всю охрану вокзала и, ну, с временем, то есть. Ну, в течение нескольких дней все ну, петлюристы были выбиты из города. Махно -махно тогда, как бы, ну, было определенное соглашение, как бы в советской стереографии это называется то есть, первым соглашением Махно и Но сам он это не считал никаким соглашением, а так просто ну, как бы, он был уполномочен от Совета Депутатов делать то, что он делает, и поэтому он как бы, ну, сам это соглашением не считал. Uh, uh, ну, то есть некоторое, время проходили бои, бои на улицах Екатеринослава, но со, временем ну, uh, Махновские uh, части из города выбили, uh, right. точно так же и большевистские, и город опять перешел в, uh, под контроль Петлюровца. Uh, во время этого выступления было очень много потерь. Самого места Махназа этого очень э, не любили. Любили ему некоторое время напоминать об этом поражении, говорить, что он вот наших хлопцев потопил в небе фактически. Э, ну, вот, одно из таких, как бы, как бы, попыток захватить крупный центр. И одно из таких крупных поражений. Тем не менее, несмотря на такие вот поражения, Дела все равно постепенно шли на лад. Все больше и больше э -э, крестьян переходили под... Э -э, ну, в основном армия была крестьянской, но э -э, так же были рабочие. но э -э, ну, Все больше и больше людей приходили в эти отряды. И уже 23 января 2019 года да. то есть был проведен э, дальше ну, первый съезд депутат, э, депутатов э, от, э, от 32 властей, которые вот, составляли вот, как бы, ну, как бы объединялись вокруг этого движения. И там была введена такая э, оригинальная... Э, оригинальная форма, как добровольная мобилизация. То есть, э, ну, обычно это как бы взаимосключающие параграфы, но э, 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 то есть, под добровольной мобилизацией понималось то, что пока вот э, люди из Гулейполя воюют, все остальные отсиживаются по домам, э, и надо провести э, добровольную мобилизацию по каждой из властей, и каждая из властей предоставляет, ну, предоставляет равное количество бойцов. <coughs> ну, неизвестно, насколько мобилизация все-таки была добровольной, но ну, с другой стороны, когда отряды несмотря уже стали бригадой в красной, в красной Армии, то количество добровольцев, которое упоминается, пригодилось на каждую винтовку, оно было очень большим, и поэтому как бы, сама считать, что все-таки в большинстве своем есть, армия была добровольная. Ну и, и кроме того, тут был такой как бы момент, что наиболее охотно в армию с носовой брали уже ветеранов, которые побывали на полях Первой мировой и знали, как обращаться с оружием. В марте 2019 года происходят контакты, мы с И, собственно, эти отряды под командой они реализуются в э, бригаду Красной Армии э, имени Батьки Махна. Э, э, собственно, командующим дивизией был Дыбенко, под его командованием также находилась одна из бригад, вторая команда, э, Бригада была под командой Натамана Григорьева, по речь будет дальше, и, ну, третья, собственно, бригада э, Нестор Ну, и бригада Нестор Махна, она развивалась, как бы, пополнялась быстрее всего, и уже к концу весны встал вопрос о э, том, чтобы она стала отдельной дивизией. Ну, однако, сейчас, сейчас, ну, то есть этого не произошло по определенным причинам. То 10, есть 10 апреля проводится э, третий съезд депутатов э, ну, вот этого вот вольного района, э, который был за, за, запрещен э, в связи с, как бы, с ужесточением контроля большевиками воинских частей. Э, и в бригаду приезжают две инспекции, то есть одна под э, командованием э, Антона Максима, который тогда был еще... Э, э, я, кстати, я, кстати, не помню, э, когда именно его убрали с поста э, наркома обороны, но... Он не был наркомом обороны, mm -hmm. он был членом военно-совета Республики.